Здравствуйте. Вы откуда? Из Питера. Из Питера. Боже мой. Сейчас уже белые ночи закончились, да? <связывая> О, уже можно ехать <связывая> по любому справа. Раньше белые ночи, нигде не присядешь, все все видят. Это же надо, темнота, это ж, говорят, это время влюбленных, или нет? Нет, время влюбленных, да. Да, а вот когда день, день, ну, ты, ты же понимаешь. Да, сейчас можно в Питер ехать. Хорошо, но я из Украины, Ивана пранковская область. Что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Вы как женщина с культурного города Питер, нет, не Петербург, извиняйте, Ленинград. А, в смысле, мне прям точно надо про это говорить? Я просто не хотела бы, я это воздерживаюсь. А почему вы воздерживаетесь? Вас как зовут? Меня Марина зовут. А Марина, меня Микола. А вот хочу, а почему вы его сдерживаете? Прям Микола? Что-то как-то это не нервится, а? Может, Николай? Нет, Микола. Николай? Нет, Микола. Микола все -таки. Да. Микола. Ну, если Микола, то тогда я не буду воздерживаться, вот. Нет, только, только осторожно. Не надо. Можешь не воздерживаться. Я люблю, когда не воздерживаются. Хорошо, хорошо. Мы, как э, люди из Российской Федерации, воздерживаемся в принципе, да? Вот. Поэтому у нас не война, а СВО. Вот. Нет, Путин же говорит война. А, вот. а о чем, мы, кстати, а? про войну, да? Уже говорит Путин, что это война. Нет, Путин такого не может говорить. У нас Нет. СВО. Нет, это ну, у вас нет. война, но э, платите за коммуналку, прям капец, как много. Вот. Кто платит? А мы. А что, у вас, сразу и коммуналка а, подняла? модифицирует вас, да. Ну, и всякое такое. А да. и. Делала, да? Как там через тису, да? там еще проволочка есть, да? да. Ну, как бы. Вот. Да, а, вот, а вот скажи, вот, вот скажите. А вот когда люди, ну, как бы, хотят через тишу, как ты сказала, бусифицировать, Как ты... Хочет ли Украина войны? Я думаю, то, что если бы Украина не, хвати, не хотела войны, то она бы вот это вот... Как там вот у вас это? Мы вольнолюбные, и если что, мы сменим президента. Вот. Нет, нет, подожди, я тебя понял. Я, тебя... я ответила на вопрос? Нет. Я тебя. Вот ты смотри, если... Я ответила на вопрос. Ну, нет, ну, слушай. Ответила. Смотри, я тебя спрашиваю. Вольнолюбные же, ну. Больно... Можно как бы, можно как бы, ну там это все это сменить, да? Выш там это как там, если что, то все окей, вот. Но что-то как-то это не получается, да? Давай еще раз. Вот люди, которые убегают. Нет, ну давайте еще раз. Давайте будем обращаться к вашим тезисам. Мы, украинцы, люди вольнолюбные. Если что, сменим власть. Вы, россияне, люди не такие, на на, -на бла-бла-бла и т.д. и т.п. Ну, короче, в итоге вас там немножечко... Вот, а потом мы жалуемся в Рулет ТВ. Давай, давай, вот как ты считаешь, вот когда люди через тису приплывают, они войну хотят или мир? Я думаю, что вы хотите мир, но вы ждете русский мир. кстати, минуточку. значит... Вы без русского мира никто, вы не можете сделать, ну, как бы, ничего, понимаете? Вы ждете, вот, ну, как бы, русский мир, вот. Поэтому ждите. А, а что ты знаешь, например, русский мир, русский мир, когда пришел, э, пришел. Мне кажется, ты э, вот смотри, ты ко мне на ты, и я на вы. Извините, тоже... я, я на, на вы. Ты, извините, да? я okay. на вы. Yeah. Мне кажется, ты уже много наговорил, и мы друг друга поняли, вот, поэтому давай, короче, иди на Майдан, ну, чтобы сделать что-то для своей страны, окей? Либо, если ты этого не можешь, то жди Россию, великую, а, а, великую э, Россию. Да подожди, окей. подожди. Окей? Не, не подожду. А, слушай, подожду. А, вот, а вот я хочу вот русский мир, вот ты не знаешь... Не помнишь, например... А, хочешь русский мир, блин, клюнул. <laughs> это просто... М -можно, я Можно я продолжу? Это да просто... ты не волнуйся, ну не могу... Можно тебе 100-500 тысяч лайков, а? Русский мир хочешь? Обожаю тебя. М -м -м -м. Вот тебе сердечко мое лайк, а? Слушай, а вот ты расскажи мне про русский мир, который... Давай ты, либо века. это на Майдан, либо русский мир ждешь. Ты вот так рассуждаешь в российском руле от ТВ, да? А как бы там ничего не происходит. Происходит, знаешь, что? Что, что ваших молодых пацанов бусифицируют. Ну, вот, значит, И женщины вот... помирают от инфарктов. Да, да. Вот ну, хочу, есть я... ну, давай продолжать. Ну, еще аргументы будут. Господи, сколько можно Вот Я хочу, а? чтобы ты описала ну, мне русский. можно? Ты ни с чем связался. Хук справа, хук слева. Ну, ну, ну. Давай, я я, ну, говорю, я что? даже не ну, припеваю Ну, ничего. Мне кажется, уже пора выбрать новую власть. М? Нет, да давай мы про русский мир. Я вот помню, ты не можешь мне рассказать Кстати, про. Да, ты, не державный. ты не можешь мне рассказать про русский мир, начиная с 1 сентября 1939 -го года. Не державный? После... После... Чему, по не на державный? Чему не на державной? Мы будем рассказывать и тебе про русский мир, когда ну, ты на понял. Я з тобою на українську мову. Хочу тебе запитати, коли ти останній раз Прутня а приймав? Знаєте, чому? Тому що ви вы виходите в русский рулет, доказувати, що там про кого-то. І вот. розмовляєте на русском мові. на русском языке. Я ж тебе запитав, коли ти останній раз Прутня приймав? Хороша попытка. Это було неплохо. Ну, коли ти Прутня приймав? А, я, короче, это так и не поняла, ты Россию-то ждешь или нет? Вот ну, ты же попросила меня, чтобы я перешел Россию на ждешь или нет? Вот Но... ты чал из СССР, по-любому. Вот я смотрю, как это, раз я, я не хочу. Я, что ты, Но... короче, чал из СССР, да? Вот, ну, ты серьезно? Ну, вот ты серьезно? Ну, ждешь же Россию, что да? Ты закончила че нет?

А кастрюли есть, кстати, рядом. Там о, да, э, давай про горшки, мы с тобой поговорим. А я mm -hmm. ты думаешь, у чего в Украине? Я, много... я вас эту мову не как-то э, заразумляю. Вы это mm -hmm. давайте mm -hmm. продолжайте общаться на русском. Э, когда я вам задавала вопрос про, почему не на державный, вам надо было сказать о том, что я выхожу в российский чат про лет, и поэтому я хочу общаться на великом и могучем, вот. Так что ты знаешь про горшки? Если вы думаете о том, что когда говоришь вместо Чеше или там вместо ГГ и это державные, то это не так работает. Короче, мы либо на русском общаемся, либо пришли. Не, ну ты, ты сама сказала, щоб я переходил на украинскую державную мову. Я перейшов. Я уже другой раз в те, чтобы ответить. Мужчина, мужчина, вы не нервничаете. Это был вопрос. Это был вопрос. Не, Почему не, не на не... если есть претензии к России? Я не принуждала вас общаться на украинском. Алло. Ну, я знал, Можно что... продолжать общаться на русском. Но ты брехли... На великом и могучем. Так в да? этом так как... так... Тот самый момент, когда. Um, есть претензии к России, но общаешься на русском. Ну, это просто лайк. Ну, 100 тысяч лайков. Еще вот сердечко могу тебе. Мне, вот. да, молодец. Мне, да, мне, да, мне, да, мне, да. Ну, все, да? Итак, -то. то ты мне скажи, что... Что? Ну, что и так, блин, Украина снова обосрался, что и так, блин, а? Как тебя запустили? А ну, сейчас. Итак, мы начнем. Что было первым? Итак, Украина снова обосрался что было 1 вересня 39-го Если там... ты говоришь, что это, это, это так не работает, ну, серьезно. И кот не кит, если что. У кот это просто кот. Я тебе скажу, что сказали у меня тут на стриме, сказали, что такую гедоту надо посылать за русским кораблем. Ты вообще не отвечаешь, даже не знаешь, а тупая, как в Варенок. Давай, слава Украине! Ну, Оля, ви... Здравствуйте. Оля, ви права, я з вами згідний. Гедотати по повній програмі. І що саме головне, значить, я мовчу, на це, до речі, потолкає, потолкає, я лише пару слів, і вона пішла. Оце є технологія, шановні, я не знаю, хто тут є зараз на стрімі. Я думаю, що тут ви не бачите мене. Оце є технологія, технологія, шановні, Цієї російської рулетки. Чого вони зробили цю російську рулетку? Ще раз. Того, щоб росіяни слухали їх і знали, в них був патріотизм, як то кажуть, в одному місці. Розумієте? Для чого це було зроблене? Що ми бити вона декілька разів, я попробую пояснити свою думку, ми спитали, вони декілька разів що от ви зайшли на нашу російську рулетку. А це з чого? Щоб вони, я так сказати, виходили, А то що та російська, що ця російська? Всі, де, всі вони одинакові російські. Розумієте, лися краще зроблено, і де вони запрошують все населення Російської Федерації на цю, а нам кажуть, ви не йдіть на цю рулетку. Не треба. А поясню чому. навіть самий сильний блогер Росії. А в нас наймаленька людина, громадянин України, який любить свою землю, територію. І по поводу нинішнього, навіть не будемо в історії, ми будемо лише говорити про напад Російської Федерації. Він вже правий. Яка б людина не була в Україні? Він уже правий, тому що. Винувати завжди той, хто нападає, запам'ятайте одну таку штуку. Гітлер винуват того, що він напав. Сталін виноват, що він поляків напав. Розуміє? Сталін виноват, що на Фінляндію. А то, що вони розв'язують, як це значить причину, що ходити Белі, значить, це різну причину. Я можу набасти, що сьогодні дощ грім не так правильно удар. Вот таке то дело. А треба их тут доставать, шановні, доставать. Поехали дальше.